Хотите, чтобы тазобедренные суставы не болели, не скрипели, не заклинивали даже в 60 и старше? Все начинается не с таблеток, не с физиотерапии, а с интересного упражнения. Не надо ходить в зал, не надо быть спортсменом. Нужно, чтобы это одно упражнение делалось, исполнялось вами в качестве ежедневной привычки. Сегодня покажу вам одно волшебное упражнение, которое позволяет улучшать кровоток в области тазобедренного сустава и замедлять износ сустава. Здравствуйте, меня зовут Банецкий Максим Викторович, я врач-травматолог-ортопед. Уже более 20 лет занимаюсь консервативным и оперативным лечением различных проблем тазобедренного сустава. 80% людей старше 40-45 лет потихонечку начинают терять подвижность в тазобедренном суставе. А потом появляется хруст в суставах, боль при ходьбе, боль при наклонах, боль при долгом сидении. Нагрузка переходит на поясницу, на коленные суставы. А все начинается с малой подвижности в тазобедренном суставе. А все это можно было бы избежать, если бы у вас было всего 5 минут в день на одно очень интересное упражнение. Мужчина 50 лет обратился ко мне с умеренными болями в обоих тазобедренных суставах и ощущением скованности. Мы провели полный комплекс обследований, выяснили, что нет у него артроза, нету каких-то серьезных заболеваний. Просто ввиду возраста у него стало появляться вот это ощущение скованности. Мы ему назначили всего лишь одно вот это упражнение, которым он стал регулярно заниматься. И, о чудо, через 2-3 недели после занятий он почувствовал, что ему стало гораздо легче. Суставы не любят покоя. Им нужно постоянно движение, но, конечно, без перегрузки. Люди думают, что если сустав не болит, значит все хорошо. Но надо понимать, что боль, как симптом, появляется уже после того, как появилась скованность суставов, после того, как произошло нарушение подвижности. Иногда люди, понимая, что надо делать упражнения, все-таки делают их через силу, через боль, с каким-то, может быть, надрывом. Когда вы делаете это упражнение, вы должны слушать свое тело, слушать свой тазобедренный сустав. Если это вызывает дискомфорт, то нужно или уменьшить интенсивность, или, может быть, чуть-чуть изменить угол наклона или амплитуду. Ну и самая частая ошибка – это нерегулярность. Поделали 2 раза, потом на месяц забыли. Конечно, лучше делать хоть сколько-то, чем не делать вообще, но реально настоящий хороший эффект вы получите только в том случае, если вы выполняете эти упражнения регулярно. Само упражнение. Упражнение называется активная ротация в самом тазобедренном суставе. Есть 2 варианта. Вы можете делать это лежа, можете делать стоя. Если мы делаем лежа, лягте на спину, согните ногу в тазобедренном суставе и начните делать вращения по часовой стрелке и против часовой стрелки. Важно, чтобы движение было медленное, чтобы вы контролировали это движение. Вы делаете 5, 7, 10 оборотов в одну сторону, потом также в другую сторону. Если у вас достаточно хорошая мышечная масса, вы можете попробовать это упражнение с выпрямленной ногой. То есть выпрямляете ногу и тоже рисуете круги. Вторая вариация этого упражнения – это когда вы делаете это упражнение стоя. Встаете на одну ногу, рукой опираетесь, допустим, на стол, сгибаете ногу в коленном суставе и отводите в сторону. И начинаете коленом рисовать круги. То есть в одну сторону, в другую сторону. Количество повторений зависит от вашей физической подготовки. Это может быть 5-7 раз, это может быть 10-15, это может быть даже 20-30. Но самое главное, что здесь нету задачи сделать много, сильно и больно. Нужно сделать так, чтобы вам было приятно. Если вам комфортно делать 5 раз, для начала этого хватит. Если вам комфортно 10, 15, 20, хорошо, пусть будет так. Если вы будете выполнять эти упражнения ежедневно, увидите результат буквально уже через 1-2 недели. Вы поймете, что ваши тазобедренные суставы стали как бы более раскрыты. У вас появилась мобильность в тазу, и вы легче переносите, допустим, длительную ходьбу. Знаете, почему это работает? Потому что это простое упражнение позволяет
вам напрячь все мышцы в суставе, то есть задействовать все необходимые мышцы, мышцы, которые двигают сустав, мышцы, которые стабилизируют сустав. Вы улучшаете кровоснабжение, таким образом улучшается кровоснабжение хрящевой поверхности, и это является профилактикой артроза тазобедренного сустава. И если у вас даже есть артроз в каких-то начальных стадиях, вы можете начать делать это упражнение, и это, возможно, приостановит ваш артроз и, может быть, даже совсем восстановит ваш поврежденный сустав. Если вы уже, конечно, страдаете какой-то проблемой тазобедренного сустава, и вы попробовали это упражнение, и оно вам не помогает, и на протяжении 1, 2, 3 недель нет никакого эффекта, то вы можете обратиться ко мне на консультацию, разберемся, в чем проблема, проведем диагностику и назначим эффективное лечение. Для записи на консультацию вам надо пройти по ссылке под этим видео. Спасибо, что досмотрели ролик до конца. До встречи в новых видео.